Снялось! Здравствуйте. Здравствуйте, поздравляю. Здравствуйте. Так, наш букетик цветов. Это привет. Да, Оленька, поздравляю. Привет, дорогая. Никита, это тебе. А, тоже к 8 марта. Конечно, действительно. А это вам, вашей семье. Тут коллективно. Тут и 8 и 23. Хороший чемоданчик. Да. Пытался спрятаться, но не получилось. Обниму тебя, я крепко расцелую, прошепчу на ушко, что тебя люблю я. Будь здорова, не болей, и весну встречая, ты счастливой самой будь, бабушка родная. Ура! Целуем тебя! Спасибо, деточки. Целую вас и обнимаю. Я вас люблю, мои дорогие. Все, целуем, привет всем! Нерабочая. А ему-то, конечно, надо поднапрячься. Понятная штука, продолговатый фон. Моня, посмотри-ка, ты видишь, ты актриса, Моня. Ну, Тебя стоит, снимают. смотри, замерла, стоит прям. Носиком дыши. Корабль пришел в порт, а уйти не смог. Остался зимовать. Так, пришли мы к полынье, где нерпа должна жить. Полынья есть, а нерпа не выходит. Плавают две рыбки, которые ей кинул кто-то. Нерпа их не хочет. Даня трудится, разбивает лед. Ну вот такое уже кинь, ладно, ничего не будет страшного. А, может дома еще. Нет, не хочешь с нами поиграть. Пошла спать куда-то, наверное. Спячку. В спячку, да. Да, нам уже упасть. Какое-то сделал утепление. Поздравляем с 8 марта, желаем счастья в личной жизни. Спасибо. Так как мы теперь люди сугубо практичные. Правильно. Да, вот подождите, это еще не все, это вместо цветов. А, вот так вот, да? Ставь. Да. Поздравляю с 8 марта, желаю счастья в личной жизни. Я тоже как человек практичный, чтобы тебе конфеты не покупать. А вот эту штуку я не знаю. Я тебе дарила или нет? Нет, у меня есть, пусть две будет. Ну пусть две будет, Да. обеими ногами будешь катать. Мне это Всё подходит тогда. штука, спасибо. Вот так. Ура! Ура, да, рассаживайтесь сейчас. Эй! Они тебя снимают, да? Илона! Еще б тебя ошибить. Скверы в
влюбленных сердец. Территория благоустроена в рамках федерального проекта формирования комфортной городской среды в 2017 году. Уважаемые горожане, части города, гости города, просим вас соблюдать чистоту и бережно относиться к элементам благоустройства, размещенным на территории сквера. Ура, пошли. Посмотри, какая красота. Пойдем. Блин, она катается. О! Сейчас. Стой! Очень странно. Улыбаемся и машем. Это большое и маленькое кольцо, мужское и женское. Это кольца, которые на руке одевают. Символизирует, Да, да. и они по этой, они открыты вот этой серебряной. Исполнение тебя, ну, интересное исполнение. Мне непонятно. Непонятно. Из какой-то материи появляются вот эти кольца, заворачиваются и снова пропадают, и снова появляются. Непонятно для меня. Ну, такой дизайн странный. Есть тут там. Здание МЧС и пожарной части. Работа дяди Вадима. Что там? Что там? А как это? Церковь Старообрядческая церковь. или церковь староверов? Ну вот, Вообще старообрядческая. старообрядческая, да. Оно строго на восток стоит. Все вот строения их строго на восток. Строго на Вудсток. Как у Да, не настоящих. все исполнение интересует. Дань, когда строили этот сквер, подрядчик опоздал, не успел к сроку. И поэтому они делали немножко в торопях. Поэтому может быть, что оно и не совсем так, как задумано, да. Но вообще идея очень даже. Для меня странненько. Вот это вот. А где мостик? Вон там под снегом весь. Вот наша собака. Пока здесь живет. Смотри, носик она живет. А носик уже блестящий. Не один ты натер, и ушки блестящие. Смотри, за носик. За щеку, и здесь. И хвостик. Что не надо тереть? Пошли.